У-х, носки ударили, ну, футболістом буде. Ой! Руська й Буде мером марам, кивом. Що та тихо? Спить. В одиннадцять часов дня. весь в меня. Виталик, так хочется свежей рыбки. Да, я тоже хочу. Кстати, рыба очень полезна для костей. Ну, да, согласен. Я сейчас бы с удовольствием лупанул бы сареных карасиков. Мы, Мы хотим рыбы. Ну что такое? Мы все пиво к рыбе. Вот вы беременные капризные. Вы все спроты со сгусенкой не доели. Виталик! Ладно, ладно, йду. Ви у мене самі, як риби. Сикрой. Кас, це такої, дівшка, можна акуратніше? Вам глаза для цього, щоб красите по сторонам дивитися. Извините. Меня зовут. А тебя как? У меня три беременные жены. Схема страшная. Поэтому у меня на женщин токсикоз. Извините, у вас рыба есть? Все понятно. Пока. Ох, – Здоров, папа. – Привет, Виталик. Мне тут с самого утра жены уже мозг выносить. Дай мне рыбы. Ой, а мы только что с мамой жареных карасиков поели. Вот вы обзоры. Ладно, тогда удочку давай. А зачем тебе удочка? В носу ковыряться. Папа, ну ты горцовчик ключай, нашу придумали уточку. Груз избива. Да сутка, сутка, на рибалку піду. Возьми мене з собою. Папу, мені сейчас реально надо наловити риби, а не сидіти з тобою на поплавки пялица. Віталіку, у кожен час змінюється настроєння. Видать, вона точно беременна. Я хоть на рибалці віддохну. Валера, ти опять за собою чашку не помив? Я тебе убью. Ладно, ладно, Валерочка, я сама вымою. Хорошо. Пойдем вместе. Давай. Вот. Да, Евочка, привет. Ну, как дела? На рыбалку собираюсь. Хочешь со мной? Не проблема, поехали. Давай. Папа, тут так и дело. В общем, я иду на рыбалку с девушкой, поэтому ты мне будешь такую клюв портить. Слышишь? Нет рыбалки, нет удочек. Ладно, я тебе все припомню. Будешь у меня внуков по специальному бачить. Привет, Петрович, дай юдочку. Виталий, ты все время у меня что-то берешь и не возвращаешь. Иди в магазине себе купи. Так в магазине дорого. Да. А у меня, значит, можно брать бесплатно. Си ты начинаешь. Я отработаю, но хочется тебе город скопай. А хочется копну поглубже, догазовать трубы. Подключись. <свят> Виталик, удочка у меня одна. Настроена под меня. Не дам. Ну и ладно. Возьму лопату. Педут Сервей накопал. <свят> Куда? <свят> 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 Виталик, какое красивое место. Угу. Ева, ты же не видела, какая тут красивая рыба. Можно я сразу на конкурс красоты отправлять. В общем так, сегодня готовим царскую уху. Давай, ты за дровами, а я сейчас быстренько наловлю ведро карасей. Евгень, а ну, сними меня с трофея, давай. Я тут тоже. Ого, а ты такую? Взяла. Вене, на соседнем проду. Пришел на мою прикормку. А, жареный карасик. Улыбайся. Ничего страшного, Виталик. Нема удочки, будем ловить на лопату. Виталик, тебе Наташа звонит. О. Спасибо. Йоу. Да, Наташенька, не, я сейчас не могу тебе принести полотенце, потому что я на рыбалке. Что значит грязное? Ну значит, рабы, как я, переворачиваешь на другую сторону и полотенце чистое. Все, пока, пока. Что, достают тебя жены? Да-да, только с тобой отдыхаю. Ну как там, клюет? Не, пока не клюет. Но рыбалка это для терпеливых. А я уже 35 лет терплю. Ну а что ж ты терпишь? У тебя же три жены. Ева, я тебе скажу по секрету, только никому. У меня еще ни разу не было. Смешно. Если бы я не знала, что у тебя жены беременная, то поверила бы. На що ти ловиш? На удачу. А зараз будемо ловити наглусить. Спокойно, Єва, зараз я її голими руками. Поймаю. Просто рісів відпустити. Милка. Крупная рыба вся на глубине. Надо плыть туда. Вот, вот и лодка готова. Виталик, тебе Настя звонит. Алло, да, Настя, ну как я тебе могу сейчас поменять лампочку, сами справитесь, я на рыбалке, вас там трое, одна залезла на другую и выкрутила, все, пока. Виталик, а как так получилось, что твои жены беременные, а ты с ними не спал? Ну, мы целовались. Можешь уже бросать картошку в казан. Иду на крупняк. Ух ты. а Всего один час и целое ведро мальков. Какая прелесть. Ты что, на рыбалку сходила уже? Ні, Євгенівна, я була з салоні. І робила собі фішпілінг. А зараз буду робити. Що -да. так крупняк весь де дета спить? Може, треба було наживкою? Так снаживки любить смажек. А ти попробуй на пустить кріпчок поймати. Виталик. Риби нема, птіця є, Чайка в рот попала. О, Це табі. Спасибо. Капець, чувствую, що сьогодні риби не буде. Наверно, не мой день. Тут по три килограмма лупоса Так а что с казанком делать? Выливать? Куда? Сейчас будет царское ухо. Виталик, ну какая же это уха без рыбы? Нормально ухо. Сейчас э, такую уху половина пенсионеров есть. По традиции, один, э, полено. Вот так. Так, ну ладно, это маловато, можно собирать. Евгений, <реш> а пойдем на рыбалку? А, а, а. Сколько тише сидишь целый день и только втыкаешь на тот поплавок дурацкий. Это <реш> раньше, Евгений, не было сколько тише, а сейчас я сделала себе селфи-удочку. <гас> <гас> О, <Оп. гас> <гас> <Оп. гас> <гас> Закидываешь и, и делаешь аватар. <гас> О, и я! Я хочу. Ммм, как вкуснятина. Ты точно не будешь? Зря. Ммм, очень вкусный дровяной суп. Только у меня Виталик, ты слышишь, дождь начинается. Так, побежали в машину. Так нічого страшно, ну Господи, не жов. В душі суп можна есть безконечно. Він ніколи не закінчується. Ого. Це, конечно, добре, що у тебе не кабріолет. Сиділи все як в акваріумі. Алло. Да, Тамарочка. Ну откуда я знаю, где пульт от телевизора? Ну в микроволновке подивись. Эти беременные жены, это капец. И не Не-не, не надо. Хватало, чтоб все ты Виталик, я думала, ты шутишь. От поцелуев не беременна. Мне кажется, твои жены тебя обманывают. Ты точно с ними не спал? Если б я спал, я бы запомни. Ого! Золотая рыбка. Отпусти меня, я выполню любое твое желание. Значит так, э, машина, квартира, красавица жена. Не, ну это уже все есть, а. О, скажи мне, что такое на переезде панду поездом сбило? Отпустишь, скажу. А, думай сам, дурачок. <свечес> <свечес> О, Виталик, ты принес рыбу? Ну, понятное дело. Специально на рыбалку ходив. Давайте, Тазик, только побольше сегодня рыбный день. Виталик, что это? Уех, Цису. Рыба? Так на рыбалке же свежая рыба. А это замороженное. Ну, потому что на глубине холодно. Так, все. Как там мои кринки? <реклама> <реклама> Во! Футболист. <реклама> Вырос, будем вместе в девяточку закладывать. <реклама> Во! Боксер. Вырос, будем вместе и околачивать. <реклама> О, Оце цей спить. Точно весь в мене. Вырасти буду вместе спать. Девочки, пойдемте. Ну что вы обижаетесь? Чем вам рыба не нравится? А если вдруг Ева права, и вы не беременны? Надо проверить. Если это так, то это будет докидало в <реклама> О, Коля, давай хоть ты рыбу погрызи. <реклама> Ох, так. Вот это такой ты друг, да, Коля? с улицы косточку принесешь, я ее тоже грызть не буду. Ну, девушки, они похожи на рыб. Потому что, чтобы их поймать, надо сначала прикормить. Когда поймал, уже тяжело удержать в руках. Они постоянно мутят воду. А когда красят губы, то делают вот так.